Доброе утро, вы смотрите телеканал БСТ. Это программа «Салям», прямой эфир. В студии Юлия Самбирна. Меня зовут Сяуш Шарманзаде. Да, и как мы обещали, 21 апреля, уже на следующей неделе, в славном городе Сибай состоится Аструм Сибайский полумарафон 2024. Что это такое? Все подробности прямо сейчас у наших гостей в студии. У нас в гостях организатор Аструм Сибайского полумарафона Дмитрий Бавин. Дмитрий, доброе утро. Доброе утро. А также организатор Аструм Сибайского полумарафона. Утро доброе. Элина Гайнулина, организатор Аструм Сибайского полумарафона 2024. Доброе утро. Доброе утро. Итак, 21 апреля – это воскресенье. Но обычно такого рода мероприятия начинается уже заранее. Когда нужно быть в городе Сибай или сибайцам активизироваться, чтобы принять участие в этом мероприятии? Но вообще у нас в субботу уже будут детские забеги. Ага. То есть детишки стартуют в субботу, поэтому у них будет праздник в субботу и в 20 воскресенье. апреля. Да, 20 апреля. А выдача стартовых пакетов в Сибае именно тоже начнется в субботу в 14:00. А те, кто едут из Уфы, в любом случае нужно приехать в Сибай, именно в Сибай получить? Нет, не Или можно обязательно. в Уфе получить? Можно получить, у нас будет 17 апреля. Будет выдача стартовых пакетов. Здесь, собственно, да, в Уфе можно получить будет здесь. Ух ты, Всё. очень удобно. Слушайте, я всегда, сколько раз ездил в Сибай, там всегда прям такая, серьезная программа, концертная программа. Приезжают какие-то звезды, выступают. Чем в этом году будете удивлять? И радовать? Также звезды приедут российской величины, будут удивлять сибайцев и лично Сияуша. Вот, поэтому приезжайте. Это тот самый человек возле сцены с плакатами, который за всех болеет и кричит. Ну, то есть, помимо спортивного мероприятия, будет еще культурная программа. Всегда у нас же это спортивный праздник, не только бег, но и мероприятия. Конечно, есть культурная программа, есть чем заняться болельщикам и зрителям, есть чем заняться бегунам. Это, знаете, мне кажется, очень клево, когда есть какая-то концертная программа, происходит в центре города, чтобы вот те люди, которые живут в центре, да, в 8 утра понимали, что приехали люди со всего региона, просыпается Сибай! Ну, примерно так и Да, происходит. и люди встают такие, и ты начинаешь жаловаться, а выходишь, а там люди поют. И сразу и на душе хорошо, и солнышко светит. Ну, надо Еще- сказать, что я участвовала в этом старте, и там гости города чувствуют себя очень уютно, потому что Сибай очень гостеприимный город. На Это улице точно. высыпалось такое количество болельщиков, которые поддерживали по уходу трассы с плакатами, с транспарантами, с громкоговорителями. Это причем- Подавали пятюли. Да, очень приятно, что люди высыпались не с проклятиями, вот именно, а со словами поддержки всегда. Хотя перекрыта часть города. Вперед, Важно. вперед, давайте, и дети, и взрослые. В Давайте общем, перейдем покажем. к сути, собственно, да, это спортивное мероприятие, забег по асфальту. И какие разные дистанции предлагаются вот в этом году? В этом году у нас 21 титульная дистанция. Давайте 10. сразу буду показывать, за что будут бороться. Вот такая, смотрите, красивая медаль. Да, это Тем, мы кто показываем бежит 21 впервые километров. вообще эти медали, то есть мы еще никому не показывали. Ага, тогда вот так. Пример. Тогда не покажу. Нет, мы специально с этой целью взяли, чтобы показать. Вот такие медальки будут у нас, да, за 21 километр. Очень За 10 у нас будет в таком же оформлении только серебряная, и за 5,2 Давайте, километра будет Вот бронзовые. это 21 золото, правильно понимаю? Если я не умру где-нибудь по пути, то, в принципе, с такой медалью приду. Это вот серебро, 10 километров, правильно? Да. Слушайте, все так символично. Цветок курая, золото, серебро. Ага. И Бронза. вот, и бронза получается. Это да. 2 или 5 Это километров, Да, 5 правильно? километров. Да, 2,5. И детские медальки там. Мы их пока не покажем, но они очень милые. А детские старты? Севуш, тебе рано, какие поздно там? уже бежать. Я Детский старт. только хотел спросить, а можно ли мне взять милоту? Ну ладно. Детей бери. А детские старты это сколько в метрах? Сколько они побегут? Там от 100 Килограмм. до 500-600 метров, то есть зависимо от возраста ребенка, дистанции подбираются. Там это забег не на время и не на места, это забег просто для того, чтобы детей приучать к спорту. И там не будет определяться победитель, там у нас все чемпионы. Слушай, вот такие вот футболки, да, у нас будут? Да. Вот, получается, Да. как или на Футболку тебе? тоже мы еще не показывали, это Еще тоже не примеры, показывали. да. Это вот, Это, можно сказать, дебют телевизионный. Получается, Вот что такие да. вот футболки футболки, да. будут, да. Да это каждому участнику, правильно? да? А это что? Это, В стартовом пакете. это Салават Вперед, Юлаев скачет там? Сибай!
Это один из Башкирский памятников, который есть в Сибае. А, А я думал, точно. это Салат Лайф, когда сказали, что на полумарафон. Понял? Выдвигай. Выдвигаемся. Здорово. Тут еще и Прикольно. куницы. Вот написано Сибай, если присмотреться. Да, это тоже композиция есть в Сибае. Это Точно. всё, что Это можно всё найти. сибайское, Да. правильно. В центре города, как раз там, где стартовый И городок. это тоже. Ребята очень грамотно сделали, на самом деле. Смотри, принеси футболку 50 размера, мне она мала, а тебе великовата. Чтобы, типа, ну, мы старались. Ни Маш, ни Слушайте, нашим, ни вашим. Прикольно, да. Давай покажем нашим телезрителям Я уже показал, чего. вот такую вот Смотрите, оп. прекрасную футболку Вот она, вы куница, получаете в видели? стартовом пакете. И помимо этого еще, конечно, в стартовом пакете все самое важное. Да? Это номер, который хронометраж обеспечивает. Это что еще? там? Подарки партнеров. Подарки партнеров, приятно. Сам пакет. Ну и нужно нам... Пакет. Ну, это, кстати, очень удобная и Нет, на самом эко-френдли деле, история. Очень, да, очень крутая штука. Как все необходимо. Что еще хотела спросить? По поводу допуска. То есть, чтобы участвовать в спортивных мероприятиях, всегда есть какие-то документы, которые нужно предоставить. Ну, во-первых, это паспорт либо его копия, и во-вторых, обязательно медицинский допуск. Это традиционно, стандартно. Он должен быть на дистанцию не меньше той, которую пробежит человек, кроме детских стартов. На детские старты справка не нужна. И срок действия. Срок действия зависит от того, по какой форме справка сделана. Есть сейчас форма 1144Н, она выдается на год. Либо, если эта справка в свободной форме, но соответствует нашим требованиям, она на 6 месяцев выдается. Сразу стоит сказать, нужна ли сама справка или достаточно фотографии? Всегда оригинал справки Оригинал. нужно показать. С копией можно будет сделать у нас, либо прийти уже с копией, чтобы побыстрее получилось. Вот, но оригинал всегда нужно показать. Как добраться до Сибая, есть ли какой-то специальный трансфер? У нас есть трансфер, который выезжает в субботу рано утром, приезжает примерно в обед в субботу же, то есть можно успеть и на детские старты, можно успеть получить стартовый пакет и еще на экскурсию съездить. Спасибо. Это все включено? Не так по сказать? Сибаю. По Сибаю можно Башкирии погулять. до Сибая? По Сибаю можно погулять пешком. В Сибае можно сходить в музей. Там все время это популярная тема. Там очень красивый парк. Недавно был Там, создан. да, несколько парков, да, и один из Ой, я помню. обновленных парков, Вот который там. Институт развития городов Возле дома мне сделал. нога отказала, когда я бежал. А еще можно съездить на водопад Гадельша, который вот-вот, скорее всего, откроется и будет полноводный. Ух ты. Обычно так делают ребята, кто едет из Уфы. Ну, потому что Сибай – это не просто побежать. Это такое мини-путешествие. Добираться до туда долго. Можно в дороге общаться, можно спать в поезде, можно общаться в трансфере. Ну и, соответственно, тоже выбраться на До водопад Сибая Гадельша. можно добраться поездом еще, да? Ты сейчас слышал? Да, но поезд не каждый день ездит. У него определенное расписание, поэтому нужно смотреть, как удобно на нем добираться будет. На самом деле, мне кажется, очень круто. Сибай же не такой, но небольшой город. И когда такие мероприятия приезжают, ты же представляешь, какой вообще праздник реально для людей. Ну вот мы здесь видим на этих кадрах, что действительно очень много болельщиков. Вот Да. такие болельщики тоже Это и спортсмены участники. имеются. И очень яркое событие в целом. Еще интересно. Зарегистрироваться еще успеваем? Еще успеваем, да, но у нас больше мест осталось на дистанцию 2 километра. Детские старты, большие дистанции, они там... А по времени 21-2 километра никак стартуют? Они в разделе в разное время стартуют. То есть, по сути, 21 финишируют, успевают, потом стартуют 2 километра. То есть, при желании может захватить 2 дистанции себе уж. Дима наивный такой, да? 21 финиширует, 2 стартует. Не все 21 метра собираются финишировать, когда 2 будут стартовать. Нет, есть же лимит. Контрольное время ведется Сколько лимит 21? 2,5 часа. 2,5 часа. Я почему интересуюсь, потому что это первый будет мой полумарафон, на который я побегу. Поэтому я думаю такой, так, 2,5. Ну ладно, если даже какой-то момент поползу. Ты правильно выбрал Там- старт на самом деле, потому что будешь пробегать несколько раз мимо сцены, тебя будут поддерживать школьники, будут поддерживать студенты на трассе. Вот местные тут, знаете, жители. какой вопрос? Поддержка – это одно. Поддержка – это не всегда лучшая мотивация. Вот если бы они меня проклинали и бросали бы меня чем-нибудь, я бы от этого убегал и пробежал бы быстрее. А какие еще есть плюсы этой трассы для тех, кто хочет поставить личный Да, рекорд? трасса быстрая, трасса, по-моему, даже никакого набора, почти нету там, да. Ну, мало какой-то Плотная, набор. да? То есть оно прям для личного, так скажем, хороша, да? Да, это первый Для старт. начала сезона, для личника хороша, то есть это
Еще интересно тем, что это вот, по сути, вот у нас будет сейчас планируется 1500 участников, и это больше, чем на всех, ну, на любом другом региональном старте каком-то в республике, то есть больше это мы не собирали. Башкирское Зауралье наполнится спортсменами 21 апреля Аструм Сибайский полумарафон. Присоединяйтесь, есть еще такая возможность. Благодарим за беседу Элину Гайнуллину и Дмитрия Бабина, организаторов этого полумарафона. Удачи вам!